Что ж, приветствую вас, дорогие друзья и подписчики. Прекрасный вечер, прекрасный день, прекрасное настроение. Надеюсь, таким оно и останется. С вами вновь я вернулся. Артем, печки-лавочки. Может быть, кому-то я уже и надоел. Может быть, кому-то я противился своими печами и со всем остальным. Но, однако, люди просят, печки идут в ход, надо делать. Прошу, не задавайте в комментариях вопросов, где я был, куда я пропадал, потому что в любом случае я совру. Врать придется, не хочу, поэтому лучше не спрашивайте. Самое главное, что я жив-здоров, чего я вам, в принципе, желаю. Сегодня приехали на такой объектик. Вот. Будем делать здесь каминопечь. Каминопечь будет с лежанкой. И, скорее всего, каминопечь будет на 2 этажа. Ну, так планируется, по крайней мере. А уж как она там точно будет, это мы все порешим и узнаем. Слушайте, хочу попросить сразу, наверное, ссылку ставлю под описание, либо закреплю в комментариях. Ссылка на Яндекс.Дзен. Я попрошу вас подписаться, кто не подписался еще, потому что вы, наверное, скорее всего, в основном видео буду туда загружать, потому что непонятно, что происходит с Ютубом, непонятно, будет ли он, не будет его как бы вообще, а выгрузку необходимо делать. Люди просят печи, значит, будем делать, и выгрузку буду делать больше на Яндекс.Дзен. Так, немножко, наверное, расскажу и покажу, что вообще планируется и где планируется. Так, мы имеем фундамент на 1-м этаже. Фундамент залит в длину 2,5 метра и метр в ширину. Вот на этом фундаменте нам необходимо построить некое подобие камина печи с лежанкой. Лежанка будет в длину 1,80 м, но вот отсюда мы должны будем попасть между вот этих вот 2 балок наверх, для того, чтобы там сделать тоже отопительный прибор. Какой это будет прибор? Будет он греться с 1-го этажа. Скажем так, туда залетать тепло. Либо это будут 2 отдельных конструкции. На 1-м этаже каминопечь, а на 2-м этаже уже будет непосредственно 2-й отопительный прибор, который будет топиться сам по себе, ни от кого ничем не зависимо. То бишь отдельная будет топка. Пока еще не знаю, насколько это получится. Только приехали. Я же говорю, что мои, в принципе, заказы и проекты мы выдумываем все по месту. У меня очень мало работы. Даже вообще, наверное, у меня нет работ, которые я предварительно продумываю, потом только их делаю. Все обычно выдумывается прям на месте. Мне так нравится. Такой вот у меня полет фантазии и все в том духе. С чем мы, в принципе, работаем, с чем и с кем. В этот раз работать мы будем с так называемым минским кирпичом. Конечно, это один из тех кирпичей, который я не люблю, потому что он весь пережженный, он крепкий, на нем постоянно горят диски. Но так как его здесь 4 поддона, это больше 1000 штук, придется работать с ним. Для футировки будем использовать шармотный кирпич Ша-8. Это не боровичи, конечно, но, кажется, что есть, то есть. Ну и на внутренние закладки, куда не жалко, будем использовать вот такой кирпичик. Итак, что из самого главного и важного? Перед работой это вот сразу находим такую вот бадью. Это на тот вопрос, что вы спрашиваете, нужно ли кирпич мочить или не нужно. Мы первые кирпичи, которые будут использоваться для карнизных кирпичей, либо для первой резки, мы их обязательно замачиваем, чтобы они как можно дольше полежали в воде. Потому что, ну, хотя бы какая-то экономия будет на дисках, потому что иначе они будут гореть как сумасшедшие. А диски тратить на просто так нет никакого желания. Все остальные кирпичи, которые лежат в поддонах, мы их постоянно проливаем. То есть включается на них вода, и на них там льется чуть ли не сутками. Это для того, чтобы кирпич хотя бы немножко промок и было им более приятнее работать. Все, я не могу, я хочу есть. Они так вкусно чавкают, блин, вообще. Короче, все, что будет завтра, покажу завтра.
Итак, всем доброе утро. Мы проснулись и готовы к работе. С чего начинается работа? У нас есть фундамент, который необходимо разложить. На который необходимо разложить первый ряд кирпича, чтобы понимать, какой будет размер, какая будет ширина, какая будет длина. Смотрите, в данной ситуации у нас кирпич выходит выше фундамента на 2 сантиметра. Это то, что прям необходимо и нужно. Мы всегда стараемся выводить бутовочный кирпич, первый, который площадка, скажем так, чтобы он хотя бы был на несколько сантиметров выше чистового пола. Для чего это делается? Для того, чтобы когда следующим рядом, как угодно называется, кирпича мы делали хороший кирпичик, уже срезанный. И можно было все это красиво обрамить плинтусом, чтобы ничего нигде не торчало, не вываливалось, не было видно. Именно поэтому, либо при заливке фундамента, либо когда уже делаете первый ряд, всегда делается так, чтобы первая кирпичина, ну хотя бы на сантиметра 2 выходила выше вашего пола. Это вот самое то, что надо. Потом плинтусом красиво обрамили всю вашу печку и про все забыли. Поэтому первоначально сейчас разлаживаем на сухую полностью, чтобы понимать, где что будет. Итак, весь, скажем так, каркас и первый ряд разложен на сухую. Всегда старайтесь разлаживать на сухую. Да, это чуть-чуть больше у вас потратится время, но лучше лишний раз разложиться, чем потом снимать целый ряд. Поэтому вот, я знаю теперь мой первый ряд. Мы отбили диагонали, полностью все выставили. Сейчас можно начинать с первого ряда закладку нашей печи. Как закладывается, с какого вообще начинается угла, с какого места? Не с центра, ни с чего. Начинается именно с углового кирпича. Находим на вашем фундаменте, в вашей раскладке самую верхнюю, скажем так, точку. Ну здесь, да, спасибо огромное бетонщику, монолитчику. Залита, конечно, плита очень хорошо. Залита в ноль, поэтому с любой точки можно начинать. В моем случае я буду начинать с той, которая для меня удобна. Поэтому, чтобы особо вас не напрягать, я начинаю работать. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Так, вот что получилось после поднятия двух рядов. Вот этот ряд, здесь еще будет сантиметровый ламинат, и все это обрамится аккуратно плинтусом. Вот почему делается так, чтобы первый кирпич черновой выходил хотя бы на 2-3 сантиметра до уровня чистового пола. Два ряда поднято, внутренняя закладка полностью забацана. И вот я говорил, почему не стоит мучиться сразу при заделке, то есть когда ложите эти, когда, короче, кладку ведете, почему не стоит вот так вот сидеть и каждый раз забивать эти шовчики. Ну, блин, это дурная работа. Гораздо проще. Вот вы сделали кладку, потом залили, сделали это вот жижи. Вот потихоньку выливаете и сразу забивается шов. Это гораздо быстрее и лучше. Она протечет везде, где надо. Меньше руки устают. Потому что, правда, я раньше как дурак забивал постоянно эти шовчики. Потом понял, что это бестолковое дело, нудное, глупое. И, ну, правда, руки очень сильно устают. А так вот поводил, помазюкал. Все, что надо, зальется вовнутрь, делается пожиже, не жалеете. И все. Два мастерка разогнали. Это вот такой самый, я считаю, наверное, простой способ забить швы. То, что у вас остается сверху глина, это ничего страшного, потому что по этим рядам уже будет идти огонь. Поэтому это вообще не проблема, не беда. Оно у вас более-менее сразу и заглаживается все. Вот такой вот самый, я считаю, простой способ забивания швов. Руки не устают. И одновременно заглаживаются все какие-то неровности, которые могут возникнуть. А поверху потом все это продирается, лишнее убирается. И оно, в принципе, чтобы было понятно, допустим, вот здесь мы только что залили, то, что надо, вода, она ушла, потом оно так вот продирается. И все, у вас остается забитый шов. Вот такая вот работка. Просто, легко и удобно. Так что пользуйтесь. И пока это устаивается, мы на обед. Кстати, вы просили делать видео в реале нон-стопа. Вот смотрите, вот это вот то, что мы сделали, эти вот два ряда плюс закладка, пока карнизные кирпичи были вырезаны. На все ушло, сколько мы в 9 начали, час дня. 4 часа вот на эту вот работу. Даже если в режиме нон-стоп снимать и потом на максимальной скорости все это воспроизводить в компьютере, но это минут 40. Вы будете 40 минут сидеть, смотреть, как ложится два ряда, я думаю, это глупо. Поэтому простого здесь, либо сложного ничего нет. Все такое вот наигранно, насыщенное. Обложили двумя рядами, внутреннюю кладку заложили, залили. Дальше будут у нас прочистить дверей. Ну, что будет дальше, покажу. Так, ну, наверное, пришло время рассказать немножко и показать вообще, что происходит в печи, как она делается, какие изменения, какая она, в принципе, уже задумка в голове есть, какая она будет. Поэтому сейчас воплощаем в реальность. Немножко расскажу, что получается, почему именно так и для чего именно так. Ну, начну, наверное, с лицевой стороны, поэтому так будет более-менее понятно. Смотрите. Ну, здесь две прочистные. Первая это поддувальная, которая левее. Правая это прочистная вот этого вот канала. Потому что здесь над ней будет подъемный канал вверх. Одна прочистная сделана вот здесь. Для нее уже посадочная есть. Одна прочистная сделана вот здесь. Какова вообще система, какова задумка? Смотрите. Поскольку вот здесь будет у нас топливник, огонь будет подниматься, бить в духовку, заныривать, потому что канал будет разбит на два, выход будет разбит на два, заныривать в оба канала, по каналам идти по кругу. Здесь, для того, чтобы ему было легче завернуть вправо, сделан скос вправо. Здесь, для этого канала, также скос вправо. И закругление в общий канал. Для чего? Для того, чтобы газы с этих двух каналов
завернулись сюда, пошли по этому каналу и здесь поднялись вверх. Еще раз покажу вот так, чтобы было понятно. По вот этому и вот этому каналу газы идут туда, там заворачиваются, идут по этому каналу и поднимаются вверх. Потому что там это все будет лежанка. Лежанка широкая, метровая лежанка. То есть, реально широкая, здоровая. А теперь расскажу, поскольку уже, наверное, да, много роликов назад я об этом последний раз рассказывал. И люди задают вопрос, как крепить дверцы. Прочистные, поддувальные. Крепим мы их все, вот прям все, по одному и тому же манеру, по одному и тому же принципу. Вот отверстия под гвоздики просверлены. Фокусируйся. Вот, красавица, молодец. Вот два отверстия под гвоздики. В заводских дверцах мы сверлим нужные для нас отверстия и смещаемся ближе к краю, для того, чтобы в кирпиче отверстия были подальше. Но при разметке отверстие в кирпиче сверлится на миллиметр туда, глубже, то есть дальше туда, со смещением. Для чего это делается? Для того, чтобы когда вы вставляете дверцу, вот так вот, и когда будете забивать эти гвоздики, дверца сама по себе подтянется. Это мы делаем с прочистными. Это мы делаем с поддувальными. Это мы делаем с топочными дверями. Чтобы было понятно, уже везде. Вот они везде насверлены. Там тоже. И это крепление, оно на самом деле служит. Оно очень хорошо служит и хорошо себя показывает, и хорошо работает. И нет претензий. Прям нет претензий. Как крепится верх дверцы? Так, секундочку. Как крепится верх дверцы? Тоже не раз рассказывал и показывал. Но, наверное, повторюсь и покажу. Так, нету электродов. Не приготовили мы еще электрод. Все очень просто. Электрод тройка отбивается от шлака этого, который на нем нанесен. Вставляется крючок сюда, а вторая часть просто вкладку и заворачивается, так чтобы сцепление было с глиной более лучшее. С этой стороны то же самое. Хлоп и завернули. То же самое по этим дверцам. Все крепится одинаково. И, правда, это очень надежно, и оно служит долго. И в любой момент, когда вам необходимо, вы можете это все вынять. Отсюда вот крючки разогнули от электрода, гвоздики выняли, дверцу достали. Удобно, быстро и хорошо. И самое главное, что практично. Это одно из важнейших, почему мы пользуемся таким способом. Печка помалечку растет. Со входа она вот так, но она будет большая. Она будет на самом деле большая. Поэтому потихоньку работа продолжается. Уже, наверное, 8 часов вечера. То бишь, вот что мы сделали с 8 до 8 за 12 часов. По сути, ничего. Уже подготовлены перекрытия над поддувальной, перекрытие в клин. Мы все делаем в клин. Потому что это надежно, это практично и крепко. Поэтому работа продолжается. Вот, видите, чтобы было более понятно. Вот так вот электроды просто вкладку вкладываются и все. В хаотичном порядке закрутили как угодно, чтобы они именно в растворе хорошо держались и никуда не вываливались. Так вот делается со всеми дверцами, со всеми, которые будут. Это очень простой, очень действенный, самое главное, и надежный способ. Итак, вот такой наш день работы. Вот что смогли сделать. Вот что получается сделать.
Здесь уже приготовили, видите, будет стоять вот такая вот штукенция. Прогар в сантиметр такой. Он будет 1,5 получается за счет раствора глины 1,5 сантиметра. Там у нас уже отделение под пепел. Прочистные стоят, прижаты. Стеночка выгналась. И вот по этой стенке сделаем пару ромбиков. Небольшие, парочку ромбиков. Здесь у нас-то будет 2 опускных канала, повторюсь еще раз. Видите, как я говорил, все дверцы крепятся одинаково. Электрод сверху, гвоздики снизу. Здесь закругление обязательно, чтобы газом было гораздо проще обернуться. Леша пока он дверцу обворачивает, чтобы меньше загадить, тоже верное решение. Кстати, данную печку делаем, где наши растворы? Вот. Жаростойкий такой Горыныч. Серый кварц. Видите, он не в разных видах. Красный, черный и серый кварц. Вот у нас серый кварц. Это неплохая смесь. Мне она нравится. Мне нравится она по цвету. Мне нравится по консистенции. Одним словом, она мне очень нравится. И мы на нее делаем. Швы получаются темненькие. Все как нам нравится. Все как мы любим. Да, кстати. Если кто там сейчас смотрит из потенциальных заказчиков. Если у вас минский кирпич. Не, все, это вот последняя печка, которую я делаю с минского кирпича. Это ужас. Диски просто вылетают. За сегодня 4 диска поменяли. А углов сделали. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 рядов 20. И здесь 40. 40 только кирпичин сделали угловых. Ну, карниз, ладно, еще сделали. Диски просто вылетают. Это беда. Это беда. Поэтому больше я с минским не работаю. Еще раз вот так вот сдалек. И на сегодня все. Это вот наш такой рабочий день. Так, еще раз. В очередной, в 15-й, в 40-й, неважно в какой, но всем привет. Как видите, печка потихонечку растет. Работа движется, все движется. Все как бы у нас хорошо и здорово. На чем хочу сейчас остановиться и что показать. Смотрите, поскольку у нас всего 2 канала есть, которые будут в принципе опускными, нам необходимо сейчас их немножко перекрытие сделать. Для этого вытачиваются вот такие вот кирпичики. Эти и эти. Вот так вот. Вот. Тихо. Короче, наверное, вот так лучше покажу. О! Вот так вот. Да, вот так лучше. Видите, они здесь по краям с закруглением. Для чего? Для того, чтобы они лежа на своих посадочных местах. Это вот здесь. Сейчас покажу все. Как-то, чтобы не было. Что мы не справимся. Так, не видно. Значит, надо на другое место. О! Оно. Все трясется, руки трясутся, это хорошо. Вот, смотрите, если они будут лежать на своих законных местах, вот так вот, то огонь, который будет спускаться, ему будет проще подвернуться. Именно для этого все это заглаживается, потому что огонь подворачивается и идет уже в наши каналы. Именно поэтому вот так закругляются эти уголочки. Для лучшего обтекания, чтобы уменьшить все возможные, как они называются, турбулентные завихрения. О, вот так вот оно будет. По этой стенке
вот так у нас получается. Уже скоро лежанка будет перекрываться. Это вот доска стоит. У человека будет здесь в дальнейшем лестница, поэтому мы сейчас должны подогнаться так, чтобы лестница не опиралась на печку, чтобы все было классно. Чтобы лежанка была лежанкой, лестница лестницей, потому что там он будет подъем на другий поверх. Вот такая цудная печурка у нас отрымливается. Я поки не зовсім упевнений у тим, що вона буде добре працювати, але ж надії на гэта вельмі вялікія. Бог со мною. А значится, все будет добро. Печка будет працевать. Господары будут довольны. Вот так при входе. Поэтому как-то вот так. Итак, как вы видите, печка растет. Лежанка уже сейчас будет заканчиваться. Осталось 2 ряда. Первый ряд это вот сейчас напуск делается. Вот такой вот карнизик. И вторым рядом будет все перекрываться. Теперь смотрим, что у нас получается. Как у нас что образовывается. Про эти 2 канала я уже как бы рассказывал, которые будут выходить из топливника. Вот они 2 идут. Сходятся в один. Поднимаются по одному каналу. И вот здесь они будут выходить вверх, подниматься. Смотрите, для чего это все делается. Сечение дымохода у нас будет 250 на 130. Ну, это стандартный пятерик. Вот этими 2 каналами, которые здесь, вот один каналчик и вот второй каналчик, мы делаем следующее. Мы поток, который будет выходить из лежанки, оттуда, который будет подниматься, мы его разобьем на 2 части. Сейчас там снизу подработаем, чтобы она была клином, как колун, как топор. Вот. Огонь у нас разобьется на 2 части. По 2 каналам пойдет вверх. Это перегородка для того, чтобы собирать температуру, чтобы максимальное количество тепла осталось в печи, чтобы максимальное количество кирпича прогрелось. Дальше, смотрите, установили колосник. Опять же, повторюсь, многие утверждают, что колосник, точнее не колосник, а подовая часть, ложи на полу, дальше. Ага. Что подовая часть должна быть из шамотного кирпича. Ну, я так не скажу, я так, по крайней мере, я проверил это у себя в бане. Отлично у меня служит обычный красный кирпич, хотя это банная печка. Слишком здоровый колосник ставить я не вижу никакого смысла. Был взят один широкий, который он распустился на 2 части, на 3, на 4 ребра. И этого хватит, вполне хватит. Далее, колосник обязательно должен быть везде с зазорами по всем сторонам, чтобы он мог гулять при расширении, при нагреве. Иначе он будет толкать вашу кладку, чего допускать крайне нежелательно и вообще нельзя. Еще одно. Вот тот прогар, который поднимается из-под дувала. 2 функции его. Первая функция. Это, конечно же, обдув стекла двери. Хотя бы какое-то отсекание от дыма. Что он тебя не показывает? А ты просто эту штучку, если хочешь, чтобы выше, вот так вот бжин, бжин. Вот. Первое, это обдув стекла от дыма, чтобы не так сильно коптилось. Второе, это уже 100%, это проверено в моей печи в банной. Я ее тестирую как могу, друкую с ней, делаю что хочу. Смотрите, к примеру, сразу отвечу, видите, на 2 вопроса. Первое это про подовые печи, а второе про колосниковые. Чем лучше, чем хуже они, ладно, я уже не буду впадать в подробности, но самое главное, что вы должны понимать, колосниковую, любую печку
очень легко сделать подовой. Вот прям очень легко. Для этого вы достаете к чертовой матери этот колосник. Сюда ложите лист, толстый лист металла, там 2 сантиметра. Все, у вас подовая печка. С подовой колосниковую вы не сделаете. Ну, сделаете, но это ой, сколько мудоханий. Так вот, смотрите. Первое, чем служит эта штука, это отсекает воздух от дверцы. Не так сильно будет закапчиваться. Ну, будет, конечно, коптиться, но не так сильно. Второе. Когда у вас дрова лежат очень плотно, я снимал ролик именно про банную печку, про свою, конкретно этого. Плотно вы залаживаете дрова. У вас колосник полностью закрыт. Прямо от слова вообще. Поддува воздуха для разгорания огня нету из-под низа. Вот эта вот щель и служит для того, чтобы у вас из-под дувала воздух по ней поднимается в топочную камеру. И с помощью этого ваши дрова горят. Причем вы можете делать верхний поджиг дров. И все равно этот кислород будет попадать наверх, и у вас будет потихоньку гореть. Именно поэтому я считаю, что колосниковая печка, во-первых, ее использовать можно хоть сырыми дровами, прям с улицы, с дождя, со снега. Накидали, у вас для этого есть тяга, колосники, чтобы раздуть. Подовую печку нужно топить в больших случаях сухими дровами, потому что мокрые не раздуются. Ну, как бы, вот так я считаю. Поэтому эта штука надо. Колосниковая печка для меня лучшее, что может быть. В подовую, я повторюсь, можете перевести ее в любой момент. Выкинули к чертовой матери колосник, положили сюда лист железа, все, забыли. Так, дальше, что-то я хотел еще интересного рассказать. Ну, про эти я рассказал, про канальчики, которые заглажены. Это будут наши 2 канала, которые будут опускные, через которые огонь, так это из топливника будет бамс туда заныривать, проходить по кругу, из 2 каналов совмещаться в один, по одному подниматься вверх, точнее по одному большому, который сейчас мы рассечем, будет подниматься вверх, собирать будет эта стенка на себя температуру. Ну, вроде бы как и все. Остальное такое более интересное расскажу позже. Пока вид получается вот такой. Имеется у нас 1, 2, 3 прочистных лючка для того, чтобы чистить. Поэтому вот такая вот пока печурка. Все остальное расскажу чуть позже. Вот, поэтому на этой, наверное, радостной ноте данный ролик будет заканчиваться. Надеюсь, что-то было понятно, что-то я рассказал, чему-то научил. Может, кто-то для себя что-то интересное увидел, чего не замечал ранее. Но вот как-то так печки растут. Поэтому на этом я с вами прощаюсь. Спасибо, что были, спасибо, что смотрели, спасибо, что комментируете данные ролики. Спасибо, что вообще заходите в гости на наш канал. Передаю привет всем. Всем, кто меня знает, всем, кто меня ждет, ценит, любит и все в том духе. Викулька, привет, мам, привет, теща, тесть, всем привет. Короче, всем привет, даже своей кошке. Мурка, тебе привет, короче. Все, люди, на этом буду заканчивать данный ролик. Еще раз всем спасибо за просмотр, спасибо за внимание. Обязательно попрошу вас, переходите на Яндекс.Дзен и подпишитесь там. Потому что я буду туда ролики выбрасывать, скорее всего. Все, всем мира и добра. Всем до свидания.